тишина. А закроешь глаза, вроде роща шумит и веслом плещет дальняя лодка, заплыв на закат, да над банькой дымком повело. Да на вербе закат, с каких пор примостилась кукушка встречать, и считает внимательно, выйдя на двор, все ку-ку, суеверная мать. Ну а бабушка в старый платок, в тот, который прислал дед с войны, прячет письма с Кабула и шепчет внучок: «Господи, сбереги мне его, сохрани». Под Варшавою спит где-то дед, ни ко времени батька от раны. Ох, как ёкнуло сердце на весь белый свет. Вдруг и внук, пальцы мнут сарафан. Куковали б кукушки навзрыд, если б знали, зависит от них. И Андрюха Любович сейчас был бы жив при своих орденах боевых, чтоб не стало посмертных наград, чтобы черный платочек надев, мать не шла получать орден в военкомат. Постарайтесь, кукушки на всех. И надносится эхом в Кабул, вроде накуковали сполна, что же гибнут сыны, видно, черный угу филин сглазил на все времена. Всех приветствую, дорогие друзья. Меня зовут Сергей Елисеев. Песня «Кукушка», Михаил Круг. Очень серьезная песня, дорогие друзья. Афганистан, Чечня, теперь Донбасс. Светлая память всем ушедшим пацанам. Песня «Кукушка» была написана Михаилом Кругом в марте 1988 года. С вами Сергей Елисеев. Неизданная песня Михаила Круга в моем проекте «Давай споем». Всем удачи, добра и терпения. До новых встреч!